Характеристики, материал. Пена с эффектом памяти цвет. Белые и синие размеры Aprox, 50x30 км вес, около 1046 года, 1 см равно 10 мм равно 0,39 дюймов. Детали измерений на прилагаемой фотографии. Посылка включает в себя 1X крутая гелевая подушка. Характеристика. Ортопедическая подушка для кровати с эффектом памяти с охлаждающим гелем может помочь уменьшить боль в шее и боли в спине утром. Изготовлен из пены с памятью вязкости с открытыми клетками, которая образует вашу голову и шею во время сна. Поставляется с гипоаллергенной наволочкой для борьбы с аллергенами, что делает ее идеальной для чувствительной кожи. Выберите либо из пены с эффектом памяти, либо из охлаждающего геля, чтобы соответствовать вашему идеальному уровню комфорта. Примечание. 1. Реальный цвет товара может быть из светильник Light отличаться от изображений, размещенных на веб-сайте, по причине многих факторов, таких как яркость вашего монитора и светильник яркость. 2. Возможны незначительные отклонения в данных измерений. 3. Допускается погрешность в 1-3 см.